Всем привет! Вот хочу записать такое видео. Причина поломка. Просели, лопнули пружины, точнее. Посмотрел в интернете, ничего стоящего не нашел. Вот придумал сам такую конструкцию. Значит, вот они, вот она пружина, видно, лопнула. Вот одна осталась, и вот вторая осталась. Вот 3 штуки я уже восстановил. Вот она восстанавливается. Вот она одна. Вот она вторая. И вот она третья. Смысл в чем? Предлагают расклинить там на чопиках, на веревках, на проволоке, кто как. Я придумал вот такую конструкцию. Вот, значит, вот такая маленькая трубочка. Одевается вот приблизительно сейчас. Вот так вот одевается на одну сторону пружины. Ну, туда, соответственно, вставляется во вторую часть. И вот здесь вот должно быть видно, вот я ее вот тут обжал. И вот тут вот я ее вот тут тоже вот я ее обжимаю. Вот тут в 2 местах и тут в 2 местах обжимаю. Все, трубочка с автомобиля металлическая. Предварительно согнул, отпилил. Все. Всем привет.